скільки завгодно, але краще один раз почути. Що ми зараз і зробимо? Давайте послушаем запись, которую мы сделали прошлой ночью. Это, собственно, и есть бронхопатия или храп. Валя, как ты думаешь, кто такие звуки по ночам издает? Ну, в мене такі звуки асоціюються тільки з якимось величезним чоловіком. Давай проверим твою догадку. Я приглашаю в нашу студию нашего героя. Світлана, добрий день. Добрий день. Ну, ви в мене взагалі не асоціюєтеся з хрипінням. І з тими звуками, які ми ще й не чули. Для меня это тоже сюрприз был. Я первый раз слушала себя в записи. Чтобы ни у кого не оставалось сомнений, давайте посмотрим наш сюжет. Если бы я так заснула в машине, наверное, все бы позбегали. Світлана ніколи не подорожує вночі, особливо потягами та автобусами. А все через те, що її тендітний дівочий організм здатен видавати просто богатирські звуки. Мама мне вообще полжизни говорит, что я очень громкая девочка. Я могу случайно чего-то где-то зацепить, случайно удариться, особенно когда поздно прихожу вечером. Ну плюс храп. Решили, что буду жить отдельно. На відпочинку у великих шумних компаніях Світлана відразу попереджає: або давайте окрему кімнату, або терпіть. По утрам рассказывают, мать, ты храпела, спать нам не давала. Да, я храплю. Для близьких друзів та родичів Світлана придумала власний ритуал відходу до сну. Спершу вкладає спати гостей. Чекати, доки вони заснуть, їй допомагає улюблена іграшка, товариш по нещастю – англійський бульдог. Вы знаете, что английские бульдоги храпят? Хорошо, что он игрушечный. То бы точно все друзья позбегали. 2 години в тиші можна вкладатися і самій. Добраніч. Сьогодні ми говоримо про хрипіння. Хвороба, яка не залежить ані від віку, ані від статі. І будемо говорити про те, як цьому зарадити. У нас сегодня в студии девушка, которая храпит. Мы будем вместе разбираться, как и чем мы ей можем помочь. Света, когда вы впервые узнали, что вы храпите? Ну, несколько лет назад мама сказала, и сестра пожаловалась, а потом молодой человек. Ну, ви до нас завітали сьогодні своєю сім'єю. Ваша сестра – молодий чоловік в нашій студії. Антон, скажіть, будь ласка, а в ваших стосунках це відіграє якусь роль, що от Світлана трошки хропе? Нет, ну, оно не то чтобы отыгрывает роль, оно просто ощущается, можно это так сказать. И то, что вы тут ставили, это на самом деле цветочки, то есть по сравнению с тем, да, что я могу слышать. Вот. И дело в том, что именно это нам не позволяет жить вместе. Мы бы уже жили бы вместе, но... Ну, невже це така велика проблема? Світлану можна легенько перевернути на бік. Люди, які сплять на боку, вони не храплять. Сколько не переворачивай, сколько ты не буди, не присвистывай, оно все равно, вот, как говорится, боремся как можем, но даже вот едем в поезде на отдых, храпит Светочка, а краснеем в итоге мы вдвоем. Світлана спокійно спить в цей час. Олена, скажіть, будь ласка, а як ви в сім'ї боретеся з тим, щоб якось спати спокійно? Ну, я ее бужу. В итоге мы ненавидим друг друга, потому что обе не высыпаемся. Ну, в принципе, стараюсь лечь пораньше я, потому что если я лягу позже, то это все. Если я успею заснуть, еще ладно. А если Света ложится первая, то все, можно уже полночи развлекаться. Я так розумію, що ця проблема турбує вас всіх, вашу сім'ю. Ви пропонували Світлані сходити до лікаря? Ну, я ей говорила, сделай что-нибудь, потому что мне это сильно мешает, и, наверное, это тебе тоже вредит. Ну, как-то... Наслідку ніякого? Нет. Світланочка, а ви щойно почули і реакцію хлопця, і вашої сестри, і вперше почули те, як ви хропите. Ну, як ваше враження взагалі? Не дуже приємне. Неприємно. Я знала, що це проблема, але не настільки. Чому ж ви досі не сходили до лікаря? Я сходила до лікаря, навіть взяла направлення до лора рік назад, але так і не змогла сходити. Просто не хватило часу. Ну, якщо у вас не вистачило часу сходити до лікаря, то лікар прийшов до вас. Зустрічайте, наш експерт Горбачова Анна Дмитрівна. Анна Дмитриевна, здравствуйте. Скажите, что нужно сделать для того, чтобы храп исчез? Ну, прежде всего нужно установить причину храпа. Причин храпа может быть множество, и ни одна главной не является.
Причиной храпа может быть анатомические препятствия, которые не пропускают нормально воздух в верхние дыхательные пути. Это искривление носовой перегородки, полипы в носовой полости, удлиненный небный язычок, миндалины увеличенные, неправильно сформированная маленькая, отодвинутая сзади нижняя челюсть. Может быть аденоидные разрастания, но это касается деток. Ну, вот это основные анатомические причины. Кроме того, есть как бы общего характера причины. Это лишний вес, злоупотребление алкоголем, курение, прием снотворных препаратов незадолго до сна, переутомление элементарное тоже может привести к храпу. Все эти факторы снижают тонус мышц глотки, гортани, мягкого неба, и за счет этого получается вот этот звуковой феномен храп. Чтобы разобраться, как и почему появляется храп, мы приготовили небольшой сюжет. Давайте его посмотрим. Хропіння виникає у верхніх дихальних шляхах, зазвичай під час вдиху. Воно є ознакою того, що дихальні шляхи частково перекриті. Під час сну м'язи язика і м'якого піднебіння тримають верхні дихальні шляхи відкритими. Якщо ці м'язи розслаблені, просвіт стає вужчим. Повітрю важче проходити через нього. Від цього розслаблена частина глотки вібрує та створює шум, який ми і називаємо хропінням. Найпоширеніша причина хропіння – збільшення глоткового мигдалика. Також це може бути гостра чи хронічна закладеність носа, аномалії в будові кісток лицьової частини черепа. А викривлення носової перегородки з блокадою носового дихання також спричиняє хропіння. Анна Дмитрівна, хотілося б дізнатися, якої сили може досягнути хропіння? От в децибелах, скільки це? Або, наприклад, в порівнянні з потягом. Ну, патологический храп, к счастью, он встречается крайне редко, может достигать 110-112 дБ. Это двигатель, это шум реактивного самолета при взлете. Ого, бідні сусіди і рідні такої людини. Ну, я думаю, наша Света так не храпит, и еще до реактивного самолета далеко, она пока еще поезд пытается заглушить, наверное, да? Я этот думаю, храп да. мешает жить и ей, и ее близким. Декому, щоб позбутися хропіння, необхідно скинути від 5 до 10 кілограм. Іноді необхідно оперативне втручання. А от що потрібно вам, Світлана, ми зможемо дізнатися лише після обстеження. И прямо сейчас в нашей студии мы его проведем. Я прошу вас пройти в нашу манипуляционную комнату и провести необходимое обследование для Светланы. Ну что ж, наконец Светлана узнает, в чем причина ее храпа. После этого врач даст ей все необходимые рекомендации. Я думаю, что это поможет Светлане решить ее проблемы и, возможно, кардинально изменит ее личную жизнь. Напоминаю, мы говорим сегодня о храпе. И сейчас нашу героиню Светлану в нашей манипуляционной комнате осматривает врач-отоларинголог Анна Дмитриевна Горбачева. Давайте посмотрим, что там происходит. Так, сейчас мы осмотрим носовую полость Светланы. Подышите немножко носиком. Вдох-выдох носом. Хорошо. Теперь я хочу посмотреть горлышко. Мягенький язычок. Скажите «а», «и», «а». Хорошо. Что скажете, Анна Дмитриевна? У Светланы действительно искривлена носовая перегородка, что является одной из причин храпа. Но кроме того, у нее очень слабые мышцы мягкого неба. Это тоже усиливает в ее случае храп. Вот с этими двумя причинами нужно разбираться. Давайте я расскажу вам сейчас, как искривление носовой перегородки провоцирует храп. Внимание на экран. Носовая перегородка – это пластинка, которая делит полость носа на две неравные половинки. Она состоит из костной и хрящевой частей. Многие думают, что она идеально равна, но это не так. На самом деле перегородка всегда немного или сильно деформирована. Кроме того, она имеет выступы, которые оториноларингологи называют гребнями или шипами. Деформация носовой перегородки отнюдь не безобидна. Она может вызывать затруднение носового дыхания, боли в затылке, головные боли, тяжесть, утомляемость, может приводить к респираторным инфекциям и, конечно же, являться причиной храпа. Кроме того, одной из причин храпа является ослабление мышц мягкого неба. Давайте посмотрим, как это происходит. Итак, это лицо человека, а теперь на срезе мы видим мышцы мягкого неба. Внизу такой розовый – это наш язык, вверху мягкое небо. Когда мы не спим, когда мы активны и бодрствуем, наши мышцы напряжены. А вот сейчас начинается сон, они начинают расслабляться немножко.
Мягкое дно как бы просаживается. Это идет вдыхаемый воздух, такой вот в виде таких желтых голубых стрелочек. Он вызывает вибрацию мягкого язычка и мягкого неба. И так, собственно говоря, появляется храп. Ганна Дмитрівна, ви вже глянули нашу Світлану. Який підсумок ми можемо зробити після огляду? Ну, во-первых, нужно исправить носовую перегородку. Это делается оперативным путем. Другого пути, к сожалению, нет. Давайте посмотрим сюжет, в котором показано, какая же именно операция нужна Светлане. Якщо причиною хропіння є викривлена носова перетинка, хірурги можуть це виправити. Раніше її видаляли. Нині кістяк носової перетинки не видаляють, а просто вирівнюють. Через ніздрі хірурги відділяють кістяк від слизової оболонки носа, але так, щоб не пошкодити м'які тканини. Потом мы моделируем этот остров, то есть убираются всякие гребни, шипы, выросты, искривления. Моделируется остров, чтобы он был ровненький, четко по центру, без всяких изгибов, и потом слизистые оболочки укладываются с двух сторон по центру. Операція триває близько 1,5 години. Ще добу пацієнт перебуває у клініці. І тиждень реабілітації вдома. Крім того, щоб позбавити людини хропіння, хірурги зменшують носові раковини, видаляють аденоїди чи гланди або відрізають частинку піднебінного язика. Анна Дмитриевна, после операции храп исчезнет? После операции храп, безусловно, исчезнет. Кроме того, у Светланы пройдут головные боли, будет нормальное носовое дыхание, она не будет часто болеть вирусными респираторными заболеваниями. То есть вот такие плюсы после операции будут у нее. Світлана, ви щойно поглянули, як відбувається операція. Що скажете? Не знаю, треба подумати. Тобто ви ще не можете прийняти остаточне рішення? Оперативне втручання – це не так просто, я вважаю. Насправді ми вас не лякаємо. Я хочу вас познайомити з дівчиною, яка вже перенесла таку операцію і мала проблему, як у вас. Викривлена носова перегородка. Оксана, добрий день. Скажіть, як ви хропіли? Ви вже перенесли операцію, зараз відчуваєте себе добре. І, наскільки я розумію, вже і храп зник. Да. Як давно ви зробили операцію? Лет 10 назад где-то. У меня прошли головные боли, стало легче дышать, перестала храпеть. Антон, ви щойно почули, що лікар порадила Світлані операцію. Як ви до цього ставитесь? Почему бы и нет? И мне и ей станет легче. Тобто ви підтримуєте, дякую. Світлана, ви почули всі аргументи. Що думаєте? Не так швидко приймається рішення. Вагаєтесь? Я подумаю, да. Це ваше право. Світлана, ви щойно почули поради експерта, поради вашого хлопця, подруги. Лишається лише прийняти рішення. Мы также благодарим нашего эксперта Анну Дмитриевну Горбачеву. Спасибо за участие в нашей передаче. Громкий храп – популярный герой баек и анекдотов. Однако это внешне безобидное явление может сильно испортить вам жизнь. Хрипіння здатне перетворити наше життя на повне страхіття. Більше того, воно позбавляє нас такого цікавого явища, як сон. Группа ученых из Всемирной организации храпа и апноэ, есть и такая, подсчитала и выяснила, что храп супруга или супруги лишает вторую половину 2 лет полноценного здорового сна. Міцний здоровий сон необхідний нам, як вода і повітря. Яку небезпеку несе хрипіння, позбавляючи нас повноцінного сну?